Всем привет! Это у нас присадка ликвимоли в редуктора, в раздатки и в механическую коробку передач. Она устраняет шумы. Видите, есть инструкция к ней, из чего она состоит. Один такой тюбик используется на 1 литр масла. То есть, в среднем в редуктора, в раздатке, там в раздатку, правда, идет больше, может. Но в редукторах обычно около литра масла. То есть одного такого тюбика хватит. Такой тюбик я уже заливал несколько раз в разные машины, скажем так. В некоторых помогало в машинах, в некоторых не помогало. Все зависит от износа. Если у вас редуктор немножко подвывает, то можно такую использовать. Если он уже трещит и тому подобное, то заливать присадку уже бесполезно. Артикул вот ее 1040.